Bonjour tout le monde, ici French Online. Приветствуем всех, с вами French Online. Мы продолжаем фонетический курс от звука к букве. Гласный И. Самый закрытый гласный переднего ряда. При его произнесении положение губ, словно мы неохотно улыбаемся. Углы рта сильно растянуты, кончик языка упирается в нижние зубы. Попробуйте. И. Йод передает нам звук, похожий на русское «и» краткое в начале слова. Например, йод, яд и так далее. Какие же буквы нам передают звук «и»? Буква «и» – «финир», «y» – «бисиклет». И avec accent circonflexe, с диакритическим знаком accent circonflexe, il. И avec tréma, с другим диакритическим знаком tréma, naïf. И перед гласными приобретает некоторый оттенок согласного. Таким образом, мы получаем наш полугласный. Например, пьес, пианист и эль после гласного также дают нам наш звук. Травай и дубль эль после гласного. Пай. И дубль эль после согласного дают нам звук ИЙ. Фие, фамилия. Исключения составляют слова «вилле», «милле», «транкилле». Очень легко их запомнить следующим словосочетанием. «Тысяча спокойных городов». «Милле», «транкилле», «вилле». И продолжим с некоторыми правилами чтения. Буква «X» в положении перед согласным и между гласными читается как кс, текст, фиксе. Но между гласными в словах, начинающихся с ex или inex, буква x произносится как гз. Например, экзерсис. В отдельных случаях буква X произносится как «с», «сис», «дис». В порядковых числительных и при связывании буква X произносится как «з», «дизьем», «дизелев». Буква сочетания PH произносится как «ф», «la pharmacie». Буква Q одна и в сочетании Q U произносится как К, кок, фабрик, кетр. Сочетание букв G U перед гласной, произносимый и непроизносимый, читается как Г, ля фатиги, фатиги. Буква С перед гласными Ö, И, Y читается как С. Перед остальными гласными как К. Например, la cigarette, la bicyclette, но la caravane. Закрепим. Tir, tige, tine. Тигр, титр, тирад, тизан, артист, атир, актив, фиктив, эффектив, примитив, тити, дикте, дине, дириже, марди, малади, трагедии. Дир, тип,
Gips, Mirt, Bicyclette, Gymnastique, Cycliste, Tel, Sel, Civil, Avril, Bal, Mal, Chacal, Banal, Festival, Quitté, Qualité, Liquide, Chaque, Marqué, Quinine, Critique, Lyrique, Mystique, Vague, Ligue, Délégué, Légué, Guitare, Guidé, Aimable, Aigle, Seigle, Frère, Bière, Pierre, Carrière, Ciel, Miel, Pièce, Panier, Métier, Pitié, Pianiste, Spécialiste, Serviette, Détaillé, Ail, Bail, Émail, Travail, Détail, Vitrail, Vermeil, Veille, Abeille, Pareil, Merveille, Médaille, Travailler, Fille, Bille, Quille, Trille, Grille, Billet, Piller, Scier, Habiller, Gaspiller, Assiette, Siéger. На этом все. Благодарим за внимание. До новых встреч. Салют!